В настоящий момент наш канал Артавто находится в активном поиске спонсора, точнее интернет-магазина автозапчастей или дополнительного оборудования для автомобиля Лада Веста. То есть мы ищем спонсора, который будет заинтересован в продвижении, в рекламе своей продукции на нашем канале. То есть мы прорекламируем то, что, скажем так, необходимо, да, какие-то там определенные группы товаров, то, что интересно и зрителям, и то, что как бы полезно. Привет, друзья! Вот в таких условиях у нас происходит эксплуатация автомобиля Лада Веста. Кто-то скажет, там машин не жалеет, травой там бампер покорябает. А куда деваться-то? Что ж теперь ее намыть, поставить и любоваться на нее? Ездим, эксплуатируем и проверяем заодно наши новые втулки нового образца для Лада Веста. Поменяли. Я обещал, видос будет по поводу втулок. Как вот заменим втулки. Ездили к дилеру. Там будет в видео небольшой такой фрагментик, как нам их меняли на втулки нового образца. Наши полиуретановые сняли мы втулки. Точнее, нам мастер их снял. Не мы снимали. У дилера это все делали. Вот. И поставили втулки нового образца с боковым разрезом, которые сейчас в настоящий момент идут на автомобилях Лада Веста. Вот. Ну, мастер нам сказал, что все, скрип побежден, скрипеть ничего не будет. Ну, вот, видите, да, в луга уехали, это мы едем на рыбалку. Действительно ничего не скрипит. Там сейчас будет еще хуже дорога. Снимем там, как проезжали эти всякие неровности. Видео мы наше снимаем без всякого электронного стабилизатора, с руки чисто. Ну, чтобы как бы вам понятнее было, да, какая вот тут вот дорога луговая. Ну вот музыку убрал я. Музыки никакой нет, посторонних звуков в машине нет, кроме летающих слепней, воробьев и мух. Ну, вот на второй еду. Сейчас попробую проскочить вот эти вот неровности. На полиуретановых втулках уже вот здесь был скрип. И скрип очень сильный. Все-таки я благодарен этим втулкам. Все-таки они отходили немножко, да. Вот. Ну, кому-то, видите, кому-то везет. У кого-то проблем с ними нет. У нас были проблемы. Первое время поездили, было все нормально, все отлично. Потом все, заскрипели. Ой-ой-ой, очень сильно. Все-таки зависит это, скажем так, не от пробега. Сколько на них проехали, на этих втулках, да, сколько они были в эксплуатации. А все-таки это зависит, скажем так, и мастер нам сказал, и там знакомые мне говорили, все-таки это зависит от условий эксплуатации машины. Если мы ездим по городу, по асфальту, там, по бетонке, минимум лежачих полицейских, у меня там вон у знакомого, он в них вообще не лазил сновья и ничего у него не скрипит. А у другого наоборот, вот он в сельской местности тоже живет, и у него, он уж раза два менял, поставил вот эти вот втулки нового образца с боковым разрезом. Все, проблем никаких нету, вот все лето катается по дорогам примерно вот таким вот, каким я сейчас еду. Вот. Ну вот такие вот у нас уступы. Ну вот, прям вот плавно, сейчас вот еще даже назад разочек отъеду. Вот так раз. Вот в раскачку ее пускаю. Ну, нету скрипов, нету. То есть, радости полны штаны у меня. Приятное ощущение, когда действительно ничего не скрипит, машина устраивает. Никаких посторонних звуков вот этого скрипа, скрежета при проезде вот этих неровностей или лежачих полицейских. Я как бы после замены вот на втулки нового образца, вот на них проехал, был там 4,042 пробег, сейчас пробег на спидометре, вот тут вот сними, 4, там будет видно, не знаю, просто пересвет, есть подсветку, 4,170, 4,176, вот, ну,
как бы, не знаю, пока все нормально, все ровно, все хорошо. То есть заменили их очень элементарно, то есть там видео, я говорил уже, в видео там будет вставочка. Ну, полностью не стали снимать, потому что уже много всяких разных видео есть в интернете по поводу того, как их меняют. Там, ну, смысл это все снимать, 4 болтика откручивать и скобу снять. Что, снимать целое видео по поводу этого? Ну, как бы я не вижу смысла. Будет там маленькая вставочка, вот как вот это все происходит, и сравнение. Вон они у меня, эти полиуретановые втулки в багажнике валяются. Оставили мне их на память, говорит, пусть лежат у тебя. Ну вот, как бы никаких скрипов я не слышу, все нормально. Ну вон он силикон, там в принципе чуть-чуть есть он. Бля, а вот это что такое? Конденсат оттуда сливается, кондиционера. О, хера себе. Ау! Да. Вон. Они вот здесь вот стоят, эти втулки. Но износа стабилизатора нету вообще. Никакого. Ни задиров, ничего. Это сам стабилизатор, это с одной стороны. А это с другой стороны. Оно кольцо это. И здесь. Все нормально. Не заезжено ничего. А это вот втулки такие у нас стояли. Но они почему-то заскрипели, хоть и полиуретановые. А так износа вот никакого нет. Не знаю, может полиуретан такой попался. Меняем, короче, на нового образца втулки. Вот так. Вот нам втулки принесли нового образца. На Весту. Вот такой разрез сделан. То есть это заводские. Вот разрез, видите, как сделан. Ровный. То есть как на станке. Я думаю, вряд ли там ножом это делали. Потому что очень ровно сделано. Это одна вот втулка. То есть у нее разрез не как вот у этих снизу, у полиуретановых. Ну и ранее там были, которые родные. Снизу разрез. А у этих наискосочек разрез. Это нового образца. И у одной, и у второй. Разрез идеально ровный. Без каких-либо задиров. Ну это тут литье резины. Тут в принципе ничего. Вот это втулки нового образца. Которые нам сейчас поставят за место вот этих вот полиуретановых, которые у нас заскрипели все-таки. Хоть мы их реанимировали кое-как этим силиконовой смазкой. Хватило нам ее нормально, в принципе, до прихода вот этих вот втулок. Вот нового образца. Вот она, родная, одна. А вот она, родная, вторая. Поставили. Так, друзья, на этом все. До скорых встреч. Подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте. Ссылочка будет в описании под видео. Задавайте свои вопросы. И рассказывать свои истории, там, что у вас происходит с машиной. Все, всем пока, до скорых встреч. Ждите новые видео.